Всем привет, меня зовут Алла, и сегодняшнее видео это подробный мастер-класс по пошиву вот такого очень интересного полотна, которое вы сможете сшить из старых и ненужных вам джинсов. Долго тянуть не буду, приступаем. Первое, что я делаю, это основу, и она у меня также будет сшита из джинсов. Срезаю толстый вот этот шов, он нам не нужен, но я их не выбрасываю, оставляю, я из них также шью изделия. Далее вот эти швы, я их оставляю, но так как обработка оверлоком у меня здесь достаточно плотная, а плотность мне в полотне не нужна, то я их просто вот так срезаю. Далее эти детали нужно выровнять и сшить между собой. Также слежу, чтобы эти швы не совпадали друг с другом, ну, для того, чтобы не создавать дополнительное утолщение. Далее выравниваю край на одной и на второй стороне. Кстати, возможно, вам не нужно сшивать между собой основу, и у вас есть просто большое полотно, либо большой размер джинсов, то делать вам этого, конечно, не нужно. Я же выравниваю, далее складываю лицом к лицу и просто прошиваю обычной прямой строчкой. Прошила. Далее иду к утюгу, обязательно делаю швы, припуски в разутюжку для того, чтобы опять же не создавалась дополнительная толщина. Все, теперь мое полотно готово, выравниваю по доступному мне размеру, и вот что получилось. Далее, так как джинсы у меня были со стрейчем, то основа, естественно, тянется. Этого быть не должно, поэтому либо можно проклеить флизелином, либо дублерином. Также можно использовать, вот как я в этом случае, обычный спанбонд. Это не тканное полотно, оно стабильное и отлично подходит для этих целей. Вот я вырезала два слоя спанбонда, но только потому, что он у меня очень тоненький. Если он у вас плотный, можно и в один слой. И просто вот так на швейной машинке хаотично сделала строчки, тем самым закрепив все слои. У меня получился размер основы 40 на 40 сантиметров, но у вас могут быть абсолютно любые другие размеры. Теперь с помощью линейки делаю разметку на полотне квадратов. У меня каждый квадрат 10 на 10 сантиметров. Но опять же, повторюсь, не обязательно. У вас могут быть свои размеры. Эти квадраты могут быть как больше, так и меньшего размера. Теперь я готовлю джинсовые обрезки от предыдущих проектов. Здесь они разные, разные цвета, фактуры, плотность. В общем, все, что есть, можно использовать. Перед началом раскроя обязательно отутюживаю. И также я подготовила два цвета. Вот такой трикотаж. Это двухнитка. И это также у меня остатки обрезки одинаковая одинаковый трикотаж, но в разных цветах. И их также я буду здесь использовать. Как уже говорила ранее, отутюжила. Это делать обязательно, так как в готовом изделии ваши лоскуты могут дать после стирки усадку и будет уже неприятно. Также мой инструмент на сегодня, моя линейка шириной 2 сантиметра. Именно на нее я и буду ориентироваться. Прикладываю линейку вот таким образом и просто ориентируясь на ее ширину, рисую вот такие полоски. Затем вырезаю. Значит, ширина полоски 2 сантиметра, а длина зависит от того, какие квадраты у вас на вашей основе. У меня это 10 сантиметров. Если у вас, например, квадраты меньше 7 сантиметров, то, соответственно, у вас будут полоски шириной 2 сантиметра, длиной 7 сантиметров. Если, наоборот, больше квадраты, там 20 сантиметров, то и размеры этих полосок, соответственно, будут 2 сантиметра на 20. Также не обязательно использовать трикотаж двухнитку, можно взять абсолютно любую другую ткань, которая вам подойдет по цвету. Также можно взять ткань с принтом. Когда полосочки выкроены, я выкладываю их следующим образом. Джинсовая ткань,
трикотаж, джинсовая ткань. Далее складываю их по размеченному квадрату. Все, естественно, трикотаж вы видите весь в одном квадрате одного цвета. И здесь у меня квадрат, например, вертикальный, а рядышком квадратик вот тут будет уже другого цвета, но он будет уже горизонтальным. Но это сейчас я все по ходу покажу, как буду пришивать, и это только первый слой. Далее опять же будет еще один. Но прежде чем приступать к шитью, нужно определиться с лапкой. Смотрите, показываю, это ручная швейная машинка, и у нее идеальная стандартная лапка, которая подходит для этого пошива. А именно ширина всей лапки 1 сантиметр, ну даже чуть меньше. Если у вас есть промышленная машинка, то также стандартная лапка идеально подойдет для такого пошива. Также покажу, ширина лапки также до 1 сантиметра. Ну, точнее, не до одного, а прям 1 сантиметр. Но для промышленных есть еще вот такая лапка для молний. Она вообще супер узенькая и идеально подходит, если вы хотите, чтобы это полотно было еще более плотным. У бытовых машин стандартная лапка шире, поэтому используем либо лапку для молнии, вот так она, видите, тоже 1 сантиметр, но лично в моем случае, в моей модели есть лапка узенькая для прямой строчки, именно ее я буду использовать. Строчка с закрепкой в начале и в конце. Далее прикладываю к разметке все 3 полоски и пришиваю по центру. Небольшой сдвиг влево-вправо, ничего страшного не будет. Далее продолжаю пришивать все полоски в этом квадрате. Следующий этап я также продолжаю работать в этом квадрате. Раздвигаю предыдущие полоски, которые только что пришила. И между ними вы видите, что есть место для того, чтобы пришить еще одну. Ну, точнее, не одну полосочку, их тут также 3. Ну, просто к тому, что один раз мы ее еще здесь пришьем. Вот так укладываю по центру и пришиваю. Думаю, что на этом этапе уже точно всем понятно, почему я говорила, что лапка, которой мы будем пришивать полоски, должна быть узенькой. Просто широкая лапка здесь просто не пройдет. Ну, а если взять шире полоски и шить просто шире лапкой, то эффекта такого не будет. Далее я поправляю, ну, это на самом деле можно сделать уже потом, когда полностью полотно будет сшито. Ну, можно сразу вот так повынимать лишние ниточки, и уже вы увидите, какая красота у вас получается. Но я сразу пришиваю следующий квадрат. Как я и говорила, если прошлый я шила по вертикали, то следующий рядышком будет уже другого цвета и по горизонтали. Ничего сложного здесь нет, все действия повторяются и чередуются, то есть квадраты чередуются по цвету, а также по расположению горизонталь и вертикаль. Поэтому нет смысла делать слишком длинное видео, и показываю вам уже готовый результат. Ну что ж, вот так выглядит полотно. Я немного не рассчитала с количеством моего трикотажа, и, к сожалению, мне не хватило на одну полоску. Но, тем не менее, полотно от этого не стало выглядеть хуже. Теперь я беру щетку и вот так хорошенечко прорабатываю, убираю все лишние ниточки. Для тех из вас, кто хоть раз шил в технике Синель, те прекрасно знают этап этой работы. Это уже финиш, но он такой приятный. Это просто полотно превращается в шедевр. И для тех, кто никогда не шил в технике Синель и сомневается, что это что-то распустится, поверьте, такое полотно после каждой стирки, а стираю я его в машинке, выглядит все лучше и лучше. Не бойтесь, обязательно пробуйте. Ну и самый главный вопрос, куда кроме коврика можно применить данное полотно. Лучше, как говорится, один раз увидеть, нежели 100 раз услышать. Поэтому смотрим визуализацию, вдохновляемся и, конечно же, отправляемся шить наши новые шедевры. Тем более, когда мы даем в
вторую жизнь старым вещам, как я говорю, всегда плюсик в карму. Это экологично, практично и точно полезно. Я до сих пор не определилась, какое из этих изделий, одно, два или даже три, мне нравится больше всего. На самом деле мне нравится большая часть того, что здесь представлено. Ну, а какое нравится больше вам, напишите в комментариях. Либо же какой-то ваш собственный вариант, который здесь не представлен, не показан, а вы вот сразу увидели полотно и такие, о, а я бы сшила вот это, то тоже пишите в комментариях, будет очень интересно. Ну и на этом видео подходит к концу. Если вам понравилось, было интересно, полезно, обязательно этому видео поставьте лайк. Также подписывайтесь на канал, если вы еще не подписаны. Ставьте колокольчик, чтобы не пропускать новые видео и видеть их первыми. Если остались какие-то вопросы, пишите их в комментариях, все их вижу, все читаю и обязательно отвечаю. На сегодня все. Всем пока-пока и до новых встреч на моем канале.